Закончили ремонт для семейной пары из другого города, а в Ростове они бывают изредка по делам и отдохнуть. И решили, пусть здесь будет второй дом, готовый к приезду в любой момент. Ремонт был выполнен по нашему дизайн-проекту, вся встроенная мебель по индивидуальным чертежам. Фасады кухни шпон, столешница из искусственного камня. Стены у нас под покраску, в квартире преобладает в основном два цвета, бежевый и зеленый. Потолки у нас натяжены на системе Еврокраб, также использованы встроенные магнитные треки. В качестве напольного покрытия был выбран ламинат. Способ укладки – английская елка. Здесь не экономили, и это был осознанный выбор. Квартира годами должна выглядеть, как в день сдачи. Второй дом в другом городе – это задача, которая решается.